Жила-была себе одна пара. Блонди и Дэвид. А еще была сестра, которая была очень ленивая, в отличие от Блонди. С одним башмаком на ногах, растрепанные волосы и неглаженное платье. Она сильно завидовала Блонди и Дэвиду. Но вот вскоре у Блонди и Дэвида появился ребеночек. Это была маленькая девочка. Они назвали ее Кьюпид. Ах да, у них еще была мама, Эбби. Ну вот, сестра-ленивица так начала завидовать Блонди и Дэвиду, что решила украсть Кьюпид. Ночью, когда уже все спали, она прокралась в комнату Кьюпид и Дэвида Блонди. И украла Кьюпид. С тех пор никто не видел сестру-ленивицу и Кьюпид. Вот Кьюпид выросла. Перекрасила волос и начала носить черную одежду. Ну вот, она случайно подслушала разговор мамы и дочки. Она не знает, что она не твоя дочь. Конечно, не знает. Мы же про Блонди ничего не рассказывали ей. Тогда она решила найти свою настоящую маму и папу. И отправилась на поиски. Через несколько недель на морозе она все же нашла их. Отец сидел на полу и рассматривал давние игрушки дочери, а мать спала. «Мама, папа!» – закричала Кьюпид. «Наконец-то я вас нашла!» «Кьюпид, девочка моя!» Вот так восстановилась семья, и они стали жить долго и счастливо. Это конец.